По информации муниципальной ЕДДС, завтра 4 марта в Саяногорске и по республике ожидается очень сильный западный ветер с порывами до 20, а местами и до 25 метров в секунду. Возможно возникновение чрезвычайных ситуаций, обусловленных обрывом линий электропередач и линий связи, нарушением работы объектов энергетики, падением слабо закрепленных конструкций деревьев, а также травматизма среди населения. Жители муниципалитета призывают соблюдать осторожность. В случае ЧС саяногорцы могут обратиться в единую дежурно-диспетчерскую службу по телефонам 2 11 97 или 112.